Люка, здравствуйте. Здрасте. Скажите, пожалуйста, имя Люка, на ваш взгляд, это все-таки русское имя или это французское имя Люк? Ну вот Люк Бессон. Люка, французский имя, да? Люка. Меня зовут Люка. И не Люк. Не Люк. Люка. Я знаю, что ваша учительница, ваш наставник, ваш преподаватель, ваш ангел-хранитель. Рена Шерешевская. Она русская, да. Она учила в Москве консерватории Чайковской, Московской, да. Она зовет вас на русский манер Лукаша. Mais par exemple, je sais que il y a plusieurs surnoms. Il y a certains amis russes. У меня несколько прозвищ, и некоторые русские друзья зовут меня Лукасик. Михаил Плетнев, когда мы работаем вместе, зовет меня Люкочка, и мой преподаватель музыки Лукаша. Люка, ну вы же понимаете, так уменьшительно-ласкательно и так нежно вас называют не потому, что у вас настолько прекрасное имя, а потому что вы прекрасный исполнитель. Может быть, я не знаю. Скажите, пожалуйста, а вы можете мне перевести значение своей фамилии Дебарк? Что значит Дебарк? Qu'est-ce que veut dire mon nom? C'est ça? Alors, il y a plusieurs possibilités. Je sais que j'ai des personnes dans ma famille qui s'intéressent. Что значит моя фамилия? На этот счет существует несколько мнений. В моей семье есть люди, интересующиеся генеалогией, и они выяснили, что во Франции живет только одна семья с фамилией Дебарк, а происходить она могла от немецкого «берг» или от названия деревни в регионе Овернь, центральной Франции, которая называется Барк. По еще одной из версий, возможно, влияние юго-запада Франции, не басков, но рядом, где слово «барга» определяет тип агрикультуры. Но Дебарк — единственная фамилия не только по факту своего происхождения и звучания. Дебарк еще единственная в своем роде фамилия, потому что так поздно прийти в профессиональную музыку и так достичь такого уровня, это нужно было родиться Дебаргом. Alors, à ce sujet, c'est difficile de répondre parce que avec ma professeure, on a На этот вопрос не просто ответить. Мы с моим учителем не разделяем музыку по уровням, на любительскую и профессиональную. Мы занимаемся музыкой, и только музыкой, а не нарабатываем профессионализм в манере игры. И благодаря этому я оказался в музыке гораздо раньше, но учиться в плане подготовки к конкурсам я начал еще с 2011-го. Тогда мне был 21 год. Вы верите в реинкарнацию душ? Нет. А находите ли вы в себе что-то от Моцарта? Je crois en revanche à la lignée des musiciens. Но нет, но тем не менее я верю в наследие, когда музыканты передают дух музыки из поколения в поколение. Сейчас для телезрителей я поясню некую историю. Люка Дебарк родился в семье докторов. Папа кинезиолог, мама медицинская сестра. Уже в 11 лет он видел, что везде у отца есть диски с Моцартом. Эту музыку слушал, видимо, папа. И в этот момент у мальчика проявляется интерес. 11 лет, немножко поздновато, но это случается с нашим Люкой. В дальнейшем Люка начинает брать уроки музыки, фортепиано, но эти уроки в большей степени это не профессиональные уроки, это просто мальчик начинает играть на фортепиано. В 15 лет Люка Дебарк поступает в университет, Парижский университет, и выбирает факультет литературный. Люка, почему вы в конечном итоге в 15 лет поступаете на литературный факультет? Кто привил интерес к филологии? Alors, j'ai tout compris. À 15 ans, en France, c'est pas encore l'université. À 15 ans, on est encore au lycée. В 15 лет во Франции, когда я еще только учился в лицее, я был очень увлечен науками. Но после его окончания, при переезде в Париж и поступлении в университет, я сделал выбор в пользу литературного факультета. А потому в течение этого времени, между 15 и 21 годом, на фортепиано я практически не играл.
Многих это удивляет, потому что есть мнение, что музыкант должен часами и часами практиковать с детства. Мое же общение с музыкой происходило в одиночестве. И параллельно для меня было важно заполнить голову чем-то иным, нежели музыкой, иметь друзей, социализироваться. Да и в творчестве всегда, кроме классической музыки, меня интересовало альтернативное и все, что с ней связано. К примеру, когда я играл бас в одной рок-группе, мне было важно читать литературу, которая была мне мало известна. Мне нравились некоторые поэмы Бодлера, и поступление на литературный факультет позволило мне открыть для себя большой мир, который оказал огромное влияние на меня, как на исполнителя в будущем. Литература — это прекрасно, это то, что привлекает, но это лишь база, это базис, это основа для того, чтобы понять и выполнить свое главное предназначение. Музыка, музыка, музыка. Приезжает на конкурс Чайковского, для зрителей поясню, и становится абсолютной сенсацией на этом конкурсе, поскольку первую премию по каким-то внутренним алгоритмам этого конкурса ему все-таки не дали, потому что там были вопросы у какой-то части, у академических, у столпов академического исполнения были вопросы к игре. А вот публика, буквально пала московская публика на тот момент. После этого конкурса был концерт в Большом зале консерватории московской. Так вот, билеты были раскуплены буквально там за пару дней. И вообще те, кто не смог попасть на концерт, просто устроили ему овацию с овациями, с топанием ног и скандированием «Де Барк, Де Барк». Вот русские скандировали, русские восхищены невероятно. Il y a quelque chose d'assez triste au sujet de l'étude de l'interprétation. Voilà, en Russie, vous avez une très très forte. В России очень сильная музыкальная школа и конкретно фортепиано. Но это редкость найти музыканта, который добавляет свое к умению и мнению учителя, который усвоил, впитал язык музыки. Есть пианисты, которые я слушаю с большим удовольствием, восхищаясь их техникой, изучением, интерпретацией, но после нескольких минут я ощущаю себя перед чем-то застывшим, как будто возникает огромная дистанция между музыкальным посланием и слушателем. Parce que la musique, pour qu'on puisse la communiquer, elle impose. А ведь музыка, для того, чтобы мы могли ее передать, должна быть настоящей. Нужно не только искренне петь, но и искренне исполнять музыку. Часто ли вы чувствуете в себе, ощущаете себя в физическом соитии с музыкой, продолжение музыки как самого себя? C'est parfaitement ça. Лучше и не скажешь. Ваш учитель и наставник назвала вас в интервью, кстати, потрясающе интересное интервью. Она сказала о том, что вы мальчик со сверхзвуковой виртуозностью, играющий с множеством дыр и без партитуры, но играющий, исполняющий музыку гениально. Она считает, что вы родились с врожденной виртуозностью, сравнивая вас с Горовицем. Вы доказываете на протяжении последних, наверное, 3-4 года свое право на исполнение гениальной музыки в своей версии. И вы с этим справляетесь виртуозно. Вы доказываете миру, что вот так вы музыку слышите, вы так ее исполняете, и она имеет право именно в такой версии существовать. Но вас иногда обвиняют в том, что вы добавляете некоторые ноты, либо их выпускаете. Voilà, alors ça, je veux dire, autant, je veux dire, comme je suis arrivé au concours. Так как я приехал на конкурс, на котором меня никто не знал, я понимал, откуда идет это мнение. Но если говорить о том, что я делаю сейчас, и отмечать прогресс с технической точки зрения, то это, скорее всего, проявление некого злопыхательства. Je vais citer ma professeure. Я процитирую своего учителя, и я совершенно согласен с ней. Виртуозность в ушах. Если мы играем очень быстро пальцами, то не слышим каждую ноту. Это не виртуозность. Относительно этого я заключил пари с моим учителем в начале подготовки к конкурсу Чайковского. Мое пари заключалось в том, чтобы добавить в музыку искренность. Я понимаю, что еду на самый знаменитый конкурс пианистов в мире и буду соревноваться с лучшими виртуозами своего возраста. И я сказал себе, что будет абсолютной глупостью надеяться победить их в технике исполнения. И я не старался их победить. Я поехал туда просто, чтобы сердцем исполнить музыку. Я надеялся, что мне повезет хорошо выступить. А потом у меня будет время совершенствовать технику. Pour moi, la perfection de réalisation n'est pas une priorité. Для меня совершенство исполнения не приоритетно. Когда мы слушаем легендарные записи Рихтера, Горовица, Сафроницкого, очень часто они несовершенны.
но в них всегда есть музыка. Вы в интервью часто говорите о том, что вы читаете и любите русскую литературу. Сейчас вы читаете ее меньше, поскольку вы, понятно, график очень сложный теперь, востребованность высокая, что достаточно рано открыт и Достоевский, и Чехов. И это ваш такой не только культурный, мировоззренческий багаж, это ваш эмоциональный опыт, это те писатели, которые позволили вам и русскую музыку в конечном итоге открыть. Oui, j'ai compris. Sur la littérature russe et l'inspiration, la connexion avec la musique russe. Pour moi, Мне повезло посетить многие города, познакомиться с удивительными людьми вашей огромной страны, но я не могу сказать, что я хорошо знаком с русской культурой. При этом я всегда чувствовал родственность и непонятную тягу к ней. Mais quand j'ouvre un grand roman russe, il y a des tonnes d'images, des images que je n'ai pas. Когда я открываю русский роман, я искренне удивляюсь картинам, описанным в нем. Такого у меня не происходит ни с одной другой литературой. Et qui, plutôt que de me faire travailler А вообще, все изобилие прочитанных мною книг питает мое воображение. И это неимоверно помогает в моем музыкальном опыте. Гениальность Рене в том, что она быстро поняла это и вместо того, чтобы заставлять меня методично повторять одно и то же по нескольку раз, поощряла мое визуальное восприятие исполняемых произведений. Понимаете, в чем дело? Вот у вас необыкновенный опыт, кто-то даже из журналистов московских назвал симбиоз Люки де Барга с русской публикой. Симбиоз — это сращивание, это такое соитие. И есть предположение некое, которое строят журналисты и музыкальные критики, «Русская душа». Я все-таки прочитала о том, что перед конкурсом ваши дедушка и бабушка сообщили о том, что вполне возможно, их родители все-таки эмигрировали во время революции. И русские корни у вас есть, и это русская эмиграция первой волны. Alors, là-dessus, sur les origines, ma partie de ma famille qui aurait des origines russes. В том, что моя семья принадлежит к русской эмиграции, я не уверен. О жизни бабушки по материнской линии мы практически ничего не знаем. В этой истории больше недоговорок и секретности, чем фактов. Есть лишь гипотеза об ее происхождении из России начала 20 века. Были ли вы когда-нибудь на Сен-Женьяв-де-Буа в Париже? Русское кладбище, русская эмиграция. Я не был там. Я не был там. Вы не были там. Я вам настоятельно рекомендую. Мы были в Париже на Сен-Женьяв-де-Буа. Фамилии, которые вы там увидите, это будет русская история из русских учебников. И вполне возможно, как только вы там побываете, вам будет о чем поговорить и с вашим дедушкой, и с вашей бабушкой. У вас появятся новые темы для разговоров. С вашими нежно любимыми, кстати. Я знаю, что вы очень любите и дедушку, и бабушку. Очень интересно. En revanche, je crois vraiment en la communion des esprits, en la communion des âmes. Et je pense que, oui, Я верю в единство душ и чувствую себя пронизанным русской душой. Это очень естественно для меня. Русский язык не представляет для меня никакой трудности в отличие от других языков. У меня есть близость с русской культурой, духовностью этой страны. Le fait qu'au concours de Tchaïkovski, le public ait réagi ainsi, vraiment en ouvrant ses bras. И когда на конкурсе Чайковского публика мне аплодировала, для меня это было очень важно, ибо установилась взаимность, и теперь моя дальнейшая жизнь не может быть отдельной от России. Некоторые называют вас Дон Кихотом музыки, некоторые вас называют князем Мышкиным музыки. Француза по происхождению, француза фактически называют князем Мышкиным. Я знаю, что часто меня называют ботаником. Non, à propos de Mishkin, non, c'est très intéressant. Et moi, je trouve. Что касается Мышкина, я даже польщен таким сравнением. Но вот то, что на самом деле меня удивляет, так это количество откликов на мою манеру исполнения в разных странах, и особенно в России. Одним она очень нравится, другие находят ее слишком агрессивной. На самом деле, то, что я делаю, это очень просто. Я не ломаю, не переделываю ни одной традиции исполнения. Donc j'ai besoin de quelqu'un qui puisse me conseiller et écouter tout simplement mes propositions d'interprétation, comme ma professeure. Я не думаю, что имею право сам судить свое отношение к партитуре. Мне нужен кто-то, кто будет наставлять меня и в первую очередь слушать. Но я не работаю только с партитурой и с тем, что слышу в партитуре. Я не ориентируюсь на игру других музыкантов, а опираюсь только на слух своего учителя и свой. Quand il y a une interprétation que je trouve
vraiment convaincantes, comme par exemple... Когда есть исполнение, которое я считаю подходящим, я стараюсь что-то фрагментарно копировать. Так, недавно я записал 4 диска, которые выйдут в октябре. Это 4 часа Скарлатти. Я буду его исполнять сегодня вечером на концерте. И еще, я был очень впечатлен исполнением на клавесине Скотта Росса. Et ce que j'aime chez lui, c'est qu'il fait confiance à son cœur et à sa tête. C'est-à-dire, il ne... Что мне нравится в нем, это то, что он доверяет своему сердцу и своему мнению. Он не следует определенной школе исполнения. Он доверяет своим знаниям и защищает свою прямую связь с партитурой. У нас в программе был Денис Мацуев. Кстати, я ни разу не слышала вашего отзыва о игре Дениса Мацуева. Если хотите, мы поговорим об этом. Если нет, то пойдем дальше. Кто он для вас? On peut absolument en parler. Moi, j'ai assisté à 2 concerts. Je l'ai entendu une fois à Saint-Pétersbourg avec Gergiev. Конечно, мы можем поговорить. Я посетил 2 его концерта. Один в Санкт-Петербурге с Гергиевым он исполнял 2-й концерт Прокофьева, а во Владикавказе, когда он играл 3-й концерт Рахманинова. Я считаю его удивительным пианистом, мощным, с настоящим музыкальным мышлением, талантом импровизации. Это пианист, которого я очень уважаю. Если назвать топ-5 исполнителей, пианистов мировых, Денис Мацуев войдет в эту пятерку? Je le connais pas assez. Je l'ai pas assez. Я не знаю его настолько, чтобы высказываться на этот счет. Мы слышали в исполнении Дениса Мацуева 4-й концерт Рахманинова, да? Я удивилась, когда услышала ваш отзыв о 4-м концерте Рахманинова. Ваше филологическое образование дает о себе знать, и ваше необычное образное мышление. Вы вдруг 4-й концерт Рахманинова, он на вас навевает Бодлера, поэзию Бодлера, и вы вдруг видите Восток, и эти сады, и эти пряные духмяные ароматы. Как это возможно? Ведь, оказывается, каждый из нас, слушая гениальную музыку, на самом деле прочитывает в силу своего эмоционального опыта, прочувствованного и прочитанного, или просмотренного, или прослушанного. Почему Рахманинов для вас, почему вы ощущаете восточный мотив в 4-м концерте? Je pense que Rachmaninov avait lui-même des origines orientales. Я думаю, что Рахманинов имеет восточное происхождение. Он русский с восточными корнями. И особенно в этом концерте, даже в написании, технически он использует восточную манеру. Pour moi, j'ai même pas à faire d'effort d'imagination pour me représenter l'atmosphère lourde, humide. Для меня даже не нужно напрягать воображение, чтобы почувствовать тяжкую, влажную, ленивую атмосферу, которую представлял Бодлер. У вас прекрасный голос. Скажите, пожалуйста, вот когда вам очень грустно, что вы напеваете? Я понимаю, что у вас звучит разная музыка, это может быть любой концерт там, Прокофьева, это может быть даже Балакирев, я не знаю. Но что вы напеваете, когда вам грустно? Ça peut être des chansons... Moi, je sais que je suis très sensible à la chanson française. Я очень люблю французские песни, они мне доступнее. Я не очень хорошо себя чувствую, когда пою, но могу напевать просто мелодии. Не обязательно в них есть слова. Это может быть то, что я запомнил сердцем. Люка, вы молодой человек и очень смелы в своем экспериментаторстве. Позвольте и мне необычную просьбу. Могли бы вы мне сейчас напеть французскую песню, самую любимую свою? Напеть. Non, ça va être très difficile. Je suis un peu чуть-чуть заболел. Это трудно для меня. Вы сейчас лишили русского зрителя услышать это чудо. Но одна потрясающая история, которую я в удовольствии не могу себе отказать. Люка занимается с русской учительницей и ждет, когда она отзанимается с мальчиком 12-летним, который будет выступать на конкурсе Спивакова. И вот они разучивают 3-ю сонату Прокофьева. Люка сидит рядом просто и слышит эту 3-ю сонату Прокофьева. И когда мальчик уходит, он объясняет своей учительнице, что он влюблен в русскую музыку. И вот Прокофьев — это то, что вводит его буквально в транс. Вот несколько нот, и он видит лицо Прокофьева, и он садится и играет своему преподавателю 3-ю сонату Прокофьева. Рене спрашивает: ты учил это произведение? Нет. Ты вот так заучил по нотам? Нет. Откуда ты знаешь это произведение? Он его исполнил, не изучая.
по слуху он взял и воспроизвел. C'est que, en fait, le fait que cette histoire de jouer d'oreille une sonate de Prokofiev, Сам факт того, что играть на слух сонату Прокофьева кажется гениальным и необычным, меня беспокоит. Потому что это должно быть обычным для всех музыкантов, стремящихся играть по-настоящему и желающих достичь определенного уровня исполнения. Я не понимаю, как может быть иначе, кроме как записывать музыку, много музыки, на слух. Партитура — это текст, это то, что позволяет нам изучать и совершенствовать исполнение. Но сама музыка, музыкальное произведение — это то, что нужно иметь здесь, и как можно быстрее. c'est comme une pièce de théâtre pour un acteur. Это как театральная пьеса для актера. Конечно, он будет всю жизнь ее совершенствовать, стараться быть все точнее в произношении тирад. Но если текст «Короля Лира» или «Береники Расина» не записан там, а только там, зачем упорствовать в этом деле? Quand j'étais au Conservatoire de Paris, je me souviens d'avoir posé la question à un camarade. В Парижской консерватории я спрашивал товарища, который часто давал сольные концерты, играл прелюдии и фуги Баха, в какой тональности они были. И он не мог мне ответить. Для меня иметь способность исполнять двухчасовые программы сольного концерта без понимания каждой ноты, без детального анализа каждого аккорда, каждой гармонической прогрессии — это по меньшей мере удивительно. Я не знаю, как удается пианистам играть без понимания. Si j'ai réussi à enregistrer cette musique comme troisième sonate de Prokofiev dans mes oreilles, я в состоянии запомнить музыку, например, третью сонату Прокофьева на слух, только потому, что я понял, как она организована, как сконструирована музыка. et ça, c'est des années à vivre avec la musique. И это годы et à me жизни с музыкой, documenter, à me годы ее renseigner sur la изучения. musique. De passer 8 heures par jour à И lire. для меня лучше проводить 8 часов в день, читая учебники по гармонии, теории музыки и сольфеджио, чем 8 часов в день играть на фортепиано. Скажите, пожалуйста, Люка, вот классическая музыка, она о любви или о смерти? Les deux. И то, и то. Когда вы разговариваете, едете в метро, не знаю, завтракаете, чистите зубы, у вас звучит музыка? Est-ce que non, tout le temps, absolument tout le temps, même la nuit. Все время, абсолютно все время мне говорят, что даже ночью я пою и перебираю пальцами по одеялу, как будто играя на пианино. В раннем возрасте вы сделали открытие, что музыка — это та же молитва, хотя выросли вы в абсолютно семье неверующих людей, но врачи, можно понять, доктора, ну, по сути, атеисты. И вдруг вы сравниваете музыку с молитвой. О чем вы молитесь в своем исполнении? Je pense que ce qui est important, c'est la prière en elle-même plus que l'objet de la prière. Я думаю, что сам факт молитвы важнее ее смысла. Мои бабушки и дедушки глубоко религиозные люди, а родители — абсолютно атеисты, как и я до недавнего времени. Я был отрешен от всех форм религии. Et puis, quand, après avoir lu énormément de livres de philosophie, Но после прочтения множества книг по философии я начал читать книги и по теологии и смог найти в них ответы на многие вопросы, на которые ранее ответов не находил. Вы еще недавно говорили о том, что чтобы играть музыку Баха, вам лично нужно понять жизнь и историю Иисуса Христа. Скажите, пожалуйста, пришло ли время осознанного исполнения Баха? Нет еще. Но ваша учительница, она специалист, да, именно Бах, ее приоритеты? Абсолютно. Да. Скажите, пожалуйста. Parce que pour Rena, et je la suis là-dedans. Для Рене, и я с ней согласен в этом, Бах — это отец композиторов, потому что грамматика музыки Баха используется всеми. А потому, если мы поняли, как свою музыку пишет Бах, мы сможем понять и прочих композиторов. Я очень рада, что город Томск видит сегодня, услышит сегодня ваш концерт. И горжусь Томском, и горжусь нашей Томской филармонией. И это вот прекрасный такой год, фестивальный год имени Эдисона Денисова. Как вы относитесь к музыке? Знаете ли вы Эдисона Денисова? И сколько новаторство Эдисона Денисова, насколько вам близко? Ouais, comme je l'ai dit à Tatiana un peu avant, je connais très Я крайне мало знаком с этой музыкой. Ну, вы очень искренне, конечно, но композиторы 20 века, я так понимаю, это область ваших интересов, и рано или поздно вы узнаете Эдисона Денисова, и я думаю, что он прямо, как по-русски это называется, хорошо войдет. Peut-être, может быть. Может быть.
Люка, скажите, пожалуйста, я часто спрашиваю своих гостей те точки опоры внутренние, на которые человек опирается внутри себя. Ваши точки равновесия. L'amitié, les quelques amis que j'ai. Это дружба. У меня есть несколько друзей, которые появились еще задолго до конкурса Чайковского. И, конечно, музыка. Ведь музыке абсолютно безразлична моя известность. Je continuerai toujours mes recherches et parce que ce qui m'a fait commencer à chercher. Если завтра меня меньше станут приглашать или перестанут приглашать совсем, я не стану меньше играть. Я буду продолжать свои поиски, ибо моя потребность не в славе и успехе, а в понимании музыки. Pour moi, la célébrité, c'est juste une grande responsabilité. Если говорить об известности, то это большая ответственность для меня, ибо многие, в том числе молодые люди, будут меня слушать, что я говорю, как работаю, и мне важно направлять их в нужную сторону и вдохновлять. Вы, кстати, имеете сейчас свой рояль? У вас есть свой собственный рояль, свой угол, своя, ну вот и та комната, куда вы поставили рояль? Oui, depuis, ça fait maintenant. Да, уже 2 2 года, ans, как я купил свой первый рояль. Я покупил мой первый рояль 2 года назад. Гордятся ли вами сейчас ваши родители? Je pense. Après, c'est très difficile. Я думаю, да, но для них это уже долгие годы тяжелого бремя, потому что когда музыка вошла в мою жизнь, я просто не оставил выбора. Я совершенно перестал слушать своих родителей и начал слушать Моцарта. Но вы и не всегда слушаете и преподавателей, потому что вы слышите то, что вам, видимо, вообще идет из космоса. Je sais pas. Je pense que c'est. Si, je pense que j'écoute. Я бы так не сказал. Я слушаю, что мне говорит учитель, но я не исполняю это тут же. Это весело, мы оба увлеченные люди, и иногда она говорит: делай так, вот сейчас давай. А я отвечаю: я не могу, мне надо проработать это, чтобы сделать. А она утверждает, что вовсе нет, ты сможешь это прямо сейчас. Я теперь понимаю, почему вас называют князем Мышкиным. Дело в том, что и князь Мышкин это процесс отказа от собственного эго, это служение чему-то другому. Но в его случае, в случае выбора Мышкина это людям, в вашем случае отказ от собственного эго, во всяком случае я так вас сейчас вижу, это служение музыке и вашему призванию. En fait, c'est en même temps que la musique a commencé d'arriver dans ma vie, je me suis. С момента появления музыки в моей жизни, а возможно и раньше, я не жил с позиции силы и оппортунизма, ибо я воспринимаю все как социальный театр. И я не приемлю отношения, когда предлагают помощь или просят помощи со скрытыми намерениями. Точно так же и в музыке. Когда мы обращаемся к музыке, когда музыка нас обогащает, это не должно становиться предметом спекуляции. Мое видение работы, музыки и человеческих отношений совершенно далеко от коммерции. Вы хороши собой и безумно талантливы. Скажите, пожалуйста, знаете ли вы, что вы уже познали, что такое большая, красивая любовь к женщине? Есть ли у вас любимая девушка? Alors ça, c'est vraiment l'aspect de ma vie qui est catastrophique. Эта страница моей жизни пока катастрофически пуста, и мое сердце свободно. Конечно, так было не всегда. Я встречал удивительных девушек, но по многим причинам, и особенно по причине того, что главный мой приоритет в жизни — это музыка, а соответственно и постоянные гастроли, отношения не могут сложиться. Я пробовал несколько раз, но не скрою, я не прилагал слишком много усилий, чтобы проводить со своей избранницей много времени. Поймите, для меня семья имеет гораздо меньшее значение, нежели музыка. И хоть все девушки были совершенно разными, они одинаково отвечали на мои аргументы. Они говорили: «Ну, я же тоже работаю». К сожалению, пока не нашлась та, которая бы поняла, что в моей работе нет выходных, ни отпусков. Как вы себя представляете через 5 лет и через 10 лет? Toujours dans le travail, dans la musique pour. Всегда в работе, в музыке, для углубления в любимых композиторов. Я бы хотел продвинуться и в сознании собственных произведений. Иметь время на тех, кто рядом, кого я любил, и тех, кто любит меня. Ваша любовь вас найдет, она вас настигнет, вы слишком молоды. Сейчас еще все будет впереди, и впереди только прекрасное. И я вам желаю необыкновенного вдохновения, силы, и этой силы для того, чтобы вы смогли преодолеть этот прекрасный путь по дороге к свету. Пожалуйста, приумножайте свет, пожалуйста, будьте с нами, будьте счастливы и приезжайте к нам еще, дорогой наш
Лука. Спасибо.